они жили очень, они жили с моим, с мамой. Мама был характер тяжелый, но они все равно ее держали. Держали на таком уровне, на котором она пришла в эту землю. Она всегда была гордая, она всегда несла голову выше, выше голову держала всегда выше. И так они ее и несли. Спасибо вам большое. Я благодарна Клаве, хоть она и говорит, что она не была причастна каждый год. Каждый год она приезжала. Мама жила 20 лет в Америке. Она 22 года приезжала. Я тебе очень благодарна. Спасибо тебе, что ты есть у нас на нашем. И я благодарна всем вам, что вы пришли, поделились с нами, с нашим, как назвать, мероприятием, наверное. Спасибо вам большое. Спасибо рабаям. Спасибо вам большое. Спасибо хозяевам. По поварам, команде вашей. Спасибо вам всем большое, что вы пришли.